Мій позивний Дієго, командир ї роти добровольчого українського корпусу 8-го батальйону. Особистий особи, особи, особи склад 3-ї роти навічує чуть більше 40 людей. Кадрові зміни. Кожного дня відбувається, прибувають нові добровольці, намагаємося дати максимальні знання. Я зі своєї сторони дуже, дуже вкладаю багато сил, щоб кожен з бійців став професіональним воїном в першу чергу. Добровольці ми добровольці, але кожен солдат, військовий підрозділ, ми повинні наближитись до військових підрозділів. Поэтому подготовка суровая. государству не хватает крыльчатого склада. Я нас, не с, со слухом наслышан, а вот именно был под командованием вооруженных сил Украины, то есть ну, был в составе вооруженных сил и был под командованием генерального штаба. Очень близко знаком со всеми руководителями нынешними, которые занимают все посады и знают, как они руководят. И, если чего-то не хватает, то для начала это руководство страны, понимание, что такое добровольцы, и как нужно, можно, как нужно их использовать, и каким образом это все нужно наладить в систему в законодательства и на уровне правовых законов. А насчет добровольческих корпуса что не хватает? Не хватает элементарного снабжения, но, наверное, это больше вина уже, соответственно, того же государства, которое не дает каких-то элементарных разрешений, то что существование, да, если бы было право существования, самое простое, даже, возможно, у нас бы было все лучше. В плане вооружения даже того же, который бы нам дали бы в генеральном штабе, было бы все проще. Когда-то в прошлом году, да, когда все начиналось, начнем с Крыма даже, первых, кто ну, вооруженные силы, да, они стали закрывать наши границы, я не спорю, выполнили свой долг, но тем не менее добровольцы очень быстро сформировались, группировались и пошли на войну. И большая часть вспомним Иловайский котел, в котором большая часть подразделения, да, группировка 2500 человек была непосредственно добровольцем. Поэтому не надо забывать о том, что добровольцы в историю вложили свои силы, душу, них, и нужно это понимать. Раненый остался лежать, да, замечательно. Забыли. Може, ти вже помер? Так, помер. Це якась вічна неприязнь. Незламна, яка ситуація? Я колиш? перпендикулярно до цілі. 90 градусов. Неправильно, висити, поболка виходить. Помагайте, стоїш, Три хвилини, три хвилини. Приколюєш. Приколюєш. перевертай! Може, ти Ага, він починає рухатися. Він починає правою рукою тебе бити. Лізати, мача нагой, нагой. Лізати. варта. давай, давай, давай він затихає. Давай кругову оборону хто ганя. Раз, два, тридцять є. Не тримай, тримай! держи, по одиночной да, выстреливайся. Да, да, Бачишь, давай, давай. Стреляй по цели, бери, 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 я выстреливаю. Мое мнение, что команда должна быть высококвалифицированной, подготовленной. Не в плане обучения, вот учился в академии и все. Значит, ты знаешь. Знать на картах и на картинках это одно. Каждый командир должен иметь боевой опыт. Как разбираться, начиная с картами, заканчивая, дружить со своим личным составом. Но мне не командир должен в первую очередь заботиться о своем личном составе и каждая боевая задача это сохранность жизни личного состава то есть превыше всего выполнение боевой задачи да я не спорю но занимать второе место потому что люди это главное в нашей стране нельзя ложить людей просто так я же здесь полтора года на этой войне, знаете, желание отойти, это этого все очень бывает, появляется, учитывая все ранения, даже там просто хочется отдохнуть, элементарно, но ну, оставлять людей, смотришь на молодых людей, которые приходят, они тянутся к войне, но они не знают, что это такое. Им нужно объяснить, показать, научить. Поехать на выполнение задачи и вы, вывести их оттуда всех живыми. Все. Вот это я ставлю перед собой, в первую очередь, такую цель. Вторая моя цель – это подготовить, на данном этапе, подготовить себе замену и уйти, так сказать, на пенсию. Почему на пенсию? Сделаю себе сад и буду яблочки расти. А если уже будет серьезная ситуация, очень сложная на фронте, возьму... Найду там себе замену, там же яблочки, которые будут присматривать, и пойду обратно сюда воевать. Пока война не закончится, ну, как бы я не собираюсь оставлять ее. Ну, Страны нужно защищать. Если кому-то плевать на нее, то у меня погибло десятки друзей, сотни товарищей, и я не хочу, чтобы погибли они зря. Поэтому, если придется лечь, то лягу. И... достоїнством. найскладніших ситуації, в яких ти, ти доводилося як ти думаєш, що саме рятувало твоє життя. Що саме? Так, що саме рятувало життя, і який найважчий найскладніший момент був за час цієї війни? Найскладніший? найскладніший момент це коли... Я не знаю, как сказать. Все практически были сложные моменты. Простых я не был, у не получалось. Ну что значит сложно? Я вот просто уже на тот момент, может было сложно. Ранение, там, плен, я не знаю, что уже определять. Раньше, может и сложно, сейчас я об этом рассказываю и улыбаюсь. Ну, поначалу было не сильно, было так печально, раненый был. Когда пришел в себя, уже, ну, так нормально, тут улыбался, веселился себе с них, видно, да, говорил, что вернусь, пойду воевать, дальше буду вас убивать и все такое и тому подобное. Так что лучше пристрелите, потому что иногда добру не доведет. Свое слово сдержал, поэтому я нахожусь здесь и воюю с ними дальше. Вообще моменты сложные, как человек сам их воспринимает. Если ну, сначала справился с нами, это вообще все совсем надо справляться Бог. Это сто процентов. Без него здесь не обходится, потому что Пережить некоторые моменты практически невозможно. Я видел людей, которые с тяжелейшими ранениями выживали, просто выживали. В самых жестких условиях, тем не менее, они возвращались, им говорили, что вы, ну, ты не сможешь больше воевать. Но они говорят, я с одной рукой одевается и, и говорит, я буду защищать свою страну до конца. Да, все. И даже такое есть, понимаете, когда с одной рукой, с одной ногой. Есть люди, да, с меньшими ранениями, которые отказываются воевать. Есть люди, которые мало силы воли погибают от того, что просто, ну, то есть от слабых ранений, тем не менее, не удерживают психически, морально никак. Ну, все от нас зависит. От нас и от нашей веры в себя и в Бога и в эту страну. Если не веришь, нет идеи, лучше бросить все, собрать вещи и уехать домой. Если нет идеи, ты не, не выживешь не сможешь выполнить задачу и не вытащишь своего товарища раненым никогда. Потому что ты поймешь, что просто за него не стоит умирать. Если не стоит за него умирать, значит не стоит умирать за страну. Ты убежишь и не будешь ничего делать. Таких людей нам не надо. Нам нужна да. сильная молодежь, которая готова поднимать эту страну, несмотря на то, что приходит завоевать на том фронте и на этом.